Всем привет, с вами Евгения Непоходница, и это утро 11-го дня похода на плато Путарана. Я проснулась, как ни странно, не от жары, не от того, что зовут на завтрак, а от сильного ветра. Сейчас просто ветром сносит палатку, и это единственная ночь, когда я не все растяжки прикрепила большими камнями, и как назло такой сильный ветер. Время начала 10 утра, уже несколько раз звали на завтрак, будили, поэтому надо по-быстрому собираться и идти. Палатка раскалена, 20 градусов. Не знаю, сколько на улице. Сухо, отлично, отличная погода. Что там за тусич? Вот, водопад, и видно только головы людей, как будто вообще никого нет. Блин, иду мыть посуду после завтрака. Нереальный какой-то ветер сегодня. Я не знаю, как мы пойдем на вершину горы, нас там сдует. Ребята уже с утра сходили на это озеро, проверили, здесь рыбы нет. Такие волнушки, здесь почему-то пена. Надеюсь, она чистая. Набрала себе бутылочку питьевой воды. Сейчас мы пойдем в Радиалку, вон на ту гору, на Элден. Поэтому питьевая вода не помешает. Что-то холодно, холодновато, хотя солнце вышло. Ветер прям такой ледяной дует. Под шум ветра проспала, наверное, часа 2 в палаточке. Так пригрелась, так уютно и хорошо. Что нифига сегодня не теплеет. И проснулась от того, что вот зовут на обед. Наверное, скоро мы уже пойдем в Радиалку. 4 часа дня, мы наконец-то вышли в Радиалку на гору Элден. Иногда среди груды коричневых и рыжих камней можно найти вот такую прелесть. Я даже не знаю вообще, что это, как это. Жалко выкидывать. Камни здесь, конечно, крутые. Такой и такой блестящий. Триангуляционный пункт. И тут есть записка, кто здесь был? Это записка предыдущей группы. О, нашей? Ну, в смысле, Костиной? Которая здесь была в 2020 году. Клуб приключений. Клуб приключений. В составе 7 человек. Надеюсь, Альп-индустрия посмотрит этот ролик и увидит, что мы нашли их записочку где-то на вершине горы Элден. Да. Метеоусловия ветрено, ясно. В долине реки Хихикамыгда. В 17 году, классно. Сегодня взяли такую записку и оставили свою. Огонь. Я люблю такое вообще на вершинах. Можно подумать, глядя на этот регуляционный знак, что мы находимся на вершине горы Элден, но это не так, потому что геологи тут просто накосячили. Настоящая вершина находится вон там повыше. Вот. Но топографы их выручили, поэтому на всех топографических картах теперь у горы Элдена две вершины, как бы западная и восточная. Получается, вот эта вершина 1222 метра, а та вершина 1241. Вот Ну и оставляем свою собственную записку. Что еще запишем? Напилили рогов, наели гольцов. Это в конце. Это в конце, да? Ну у нас еще есть место. И тут уже каждый сейчас напишет все свои предъявы. Ну, похоже, вот она настоящая вершина сейчас будет горы Элден. Но это не точно. Немножко обогнала группу, потому что очень сильно замерзла. Пожалела, что не взяла флиску с собой или пуховую куртку. Тут, короче, такая ветрища на горе. Высота около 1300, но очень-очень холодно. Гораздо холоднее, чем в лагере. Я просто иду, замерзаю. Стараюсь идти быстро, чтобы хоть как-то согреться. Блин, так это все странно выглядит, как будто просто в песочек играли и насыпали кучку. И вон там как будто бы турик стоит. Тут много-много таких мест, я уже говорила, где стоит камень на камне, как будто бы специально турики ставили. Вообще за все дни нахождения здесь, на плато Путарана, мы видели только сегодня один раз людей, вертолет. Вчера видели каких-то рыбаков, случайно увидели 4 человека. И один раз видели нашу группу, тоже клуб «Страна без границ». Костина вторая группа, которая ходит поменьше дней. Мы видели ее с одного перевала на противоположном через каньон издалека в бинокль. Все, больше здесь людей нет. А вот она, настоящая вершина горы Элден, как я понимаю. Здесь уже явно рукотворная башенка построена и даже кусочек доски от триангуляционного пункта. У-ху! Ура, ура, я первая. Но здесь получше виды, да. Жалко, что все в тумане. Вчера такого не было. Точнее, не в тумане, а в дыму. Солнце какое опять круглое, яркое. Голову повернула, и вон там просто шикарный водопад.
просто высоченный. Я уже запуталась, видели мы его, не видели вообще, что это за водопад. Очень-очень сильно замерзла, мне кажется, уже до такой точки невозврата, что я просто несусь в лагерь как комета, блин. Вся дорога вот такая, ничего нового. Вон уже и наш лагерь. По-моему, там гораздо красивее, чем в сегодняшней радиалке. Можно было туда не уходить. Я вчера аж спать уйти не могла, как там красиво. Просто очуменный вид открылся. Я иду и думаю только в одном, скорее бы поужинать. Холодно, голодно. Какой-то сегодня тяжелый день. И это все возле нашего лагеря. Можно было даже ни в какие радиалки не ходить. На улице 16 градусов. Я думала, что все 11 из-за ветра. В общем, живу ужином, ожиданием ужина. Это, наверное, самое приятное в сегодняшнем дне. Солнца нет, тепла нет. Такое себе. Началось с того, что мы полдня, пробатонили, проспали. Вот такой день. Дождались ужин. У нас опять чечевичный суп с томатной пастой. И со кучей щавеля путаранского. Вот в таком у нас шикарном месте стоит лагерь. Просто космос. Конечно, я желаю лично каждому увидеть всю эту дикую красоту севера своими глазами. И сделать это можно, пойдя в поход с клубом «Страна без границ» на коммерческой основе. Следующие походы на плато Путарана будут летом 2022 года, но запись на них ведется уже сейчас. Информация об организаторах тура, подробное описание маршрута и стоимость указаны в описании под видео, а также в первом закрепленном комментарии. Да. Мечта, которая стала явью. Время доходит 10 часов. Очень вкусно поели, и организм немного согрелся, сразу пошла в палатку. И что-то такой дрободан, такой дубак. Наверное, этот вечер будет слит, и никто никуда не пойдет гулять, и просто все разойдутся, согреться и спать. На всякий случай, спокойной ночи. С вами была Евгения Непоходница. Увидимся завтра. Всем доброе утро. С вами все еще я, Евгения Непоходница. То настал этот печальный, полный боли и разочарования день. Мы сегодня спускаемся с плато Путарана вниз и идем уже в сторону дома, в сторону озера Лама, откуда через 3 дня нас заберут лодочки и увезут в Норильск. Хочу еще раз заснять красоту нашей стоянки, наших последних 2 дней на плато. Это реально, это просто великолепно, я такого никогда не видела. Это, наверное, самая красивая стоянка за все дни. Ребята уже собирают лагерь потихоньку. Через 2 часа у нас намечается выход. Очень холодно. То есть, если позавчера было плюс 28 градусов днем, то сейчас 13 градусов у меня показывает датчик. Стоит опять дымка от пожаров в Якутии. И как бы еще и такой ветерок добавляет минусом. Но все в порядке. У меня хорошая одежда, хороший спальник. И, в принципе, я не мерзну. А когда начнем двигаться, и того будет теплее. Вон там гора в тумане верхняя, самая верхушка. Вот это гора Элден. Вчера мы туда ходили в радиалку. Спать я вчера так и не легла. Я решила пойти в туалет перед сном. Встретила одного из членов группы, и мы до часу ночи еще с ним гуляли и разговаривали. И в этом прелести большой группы, что всегда можно найти собеседника, что всегда можно с кем-то пообщаться. Шикарные, конечно, места, просто шикарные. Я не знаю, как я буду жить после плато Путарана вообще, куда я захочу идти, в какие походы. Кстати, я вообще ни разу не пожалела, что взяла вместо сланцев, взяла кроссовки. Это как самостоятельная единица обуви. В ней можно очень удобно ходить по лагерю, в отличие от сланцев, ну и ноги не так мерзнут. То есть у меня трекинговые ботинки жесткие, у меня кроссовки, и у меня бахилы ОЗК. Вон там моя палаточка красненькая на верхотуре стоит. И вот можно увидеть, какими видами я любовалась. Все вовсю собираются, я хожу, все снимаю. Не могу все никак насниматься, насмотреться на это все, запечатлеть это все навсегда в своей памяти. Как такое вообще можно забыть, с другой стороны? Сборы.
в этот раз все, вообще абсолютно все вещи, кроме тех, что на мне, уместились у меня вот в такой маленький пакет. Это гермомешок от моего нового спальника, я туда запихала вещи. Но на самом деле он не гермо, он все-таки протек, когда был сильный ливень. Но суть в том, что я сейчас его утяну, и там останется маленький-маленький пакетик. Вот, все вещи, которые у меня с собой. Сегодня у нас, наверное, будет костер в конце дня. У нас 8 ходок по 40 минут, то есть у нас длинная дистанция, тяжелый день. И мы уже спустимся с плато вниз, в зону леса, и там уже может быть плавник, могут быть дрова. Я надеюсь, что сегодня уже будем греться у костра. И сегодня, кстати, 12-й день, 12-й ужин несу я. Так что у меня рюкзак завтра еще полегчает. Также мне понравилась моя новая косметичка. Косметичка, она же аптечка. Сюда тоже вмещается все, вплоть до полотенца. Мне очень нравится. Давно такую хотела. Абсолютно все в этот раз я складываю в целлофановые пакеты, потому что гермомешки себе я еще не приобрела. Так как были дожди, для защиты от дождя все вот так вот в мешок, а то и в 2 складываю. Спальник, пуховую куртку, одежду. Будет примерно 8 ходок. Значит, сейчас нам надо подняться так же, как вчера, на склон Элдена, перевалить через гору Элден, спуститься вниз, дойти до края каньона Гунисяк, спуститься по нему. Это где-то 4 ходки. Спустимся, пообедаем. И дальше будет по ущелью самый такой неприятный участок, порядка 4 километров. Там нужно будет прыгать с берега на берег, там прижимы постоянные. Вот. Ну, вода низкая, так что, я думаю, это не создает никаких проблем. Прям по воде даже можно без фигачить? бахилов. Чё? По воде можно фигачить? В бахилах, да, можно. Начало 11-го, мы выдвигаемся в обратный путь на спуск с плато Путарана в зону леса, в сторону дома уже. Все, спасибо этой стоянке. Пошел дождь, нам немного подпортил ухождение домой. Дождь-то вроде небольшой, но стрёмно то, что он намочил все камни, и просто в вибрамах нереально скользко идти по ним. Вот лучше сразу было одеть бахилы языка, как Марго, и тогда все нормально. Сухо и тепло. Hasta la Victoria, siempre. Я вот стою, смотрю на своих согруппников, снимаю. И эти люди, они просто никогда не унывают. Отличная прогулочка. Удовольствие. Не жалуются и шутят все дни похода. Между прочим, плато Путарана не такой уж простой маршрут. И Костя берет сюда только подготовленных людей с опытом подтвержденных многодневных походов под рюкзаком. Самый старый участник похода. Всем привет. Наверное, поэтому собираются такие классные, веселые группы. И даже мне, привыкшей ходить в одиночку, очень комфортно, я уже говорила. Камни стали подсыхать, дождь, слава богу, кончился. Только так намочил, испортил нам переход через реку. Сейчас уже идем по кайфу опять. Не жарко, главное, ветра нет. И комаров нет. Вообще все просто замечательно для такой длинной ходки. Как ежики в тумане идут. Из тумана ежики выходят, да. Вторую ходку идем. Очень холодно, где-то 13 градусов, и ветерок еще ледяной поддувает. Очень холодно. Не, ну серьезно же холодно. Я не вру. Ну да, но после 28, как бы 13 это. Карабкались в гору, перли по всяким валунам, по огромным камням. И тут просто резко обстановка меняется, начинается просто поляна, практически ровная, с маленькими камешками. Вообще даже на горизонте нет ничего такого, что было в начале. Очередная смена, камень ненадолго закончился, и начались вот такие небольшие болотца, которые переходятся легко по кочкам. Когда здесь месяц назад была предыдущая группа, здесь было очень много воды, очень много грязи, а нам повезло. Мы пошли в самое идеальное время на плато Путарана и идем, кайфуем практически все дни. Где-то там у нас будет очередная ступень спуска вниз. Это выглядит отсюда просто жестоко. Как будто там просто такой вот обрыв стеной. Мы так спускаемся сверху ярусами. Один спуск, второй, третий. Наверное, штук 5 их уже таких было. У нас начинается самый экстрим. Это спуск из верхнего мира в нижний. И здесь такие крутые ступенями осыпи, валуны. И мы идем все по очереди. И таких ступеней, сказали, будет примерно 5 штук.
Высота 850 метров, из которой мы спускаемся. Температура воздуха градусов 15. Уже прям потеплело по сравнению с верхом. У меня прям в этом походе супер отработка навыков спусков по курумам, по сыпухам, по всему-всему. Мне потом будет никакой, борус не страшен. Уже не страшен, я бы сказала. А там еще полочки. Самый низ. Хочешь пройти таким же маршрутом? Присоединяйся. Это коммерческий поход с клубом «Страна без границ». Команда клуба – профессионалы. Уже более 10 лет они ходят по тундрам Кольского полуострова и Урала, по верхним мирам плато Путарана, а теперь дошли до самого края земли, до мыса Дежнева. Они по-настоящему любят север и могут заразить этой любовью и вас, как это было в случае со мной. Чтобы записаться в незабываемое приключение, перейди по ссылке под этим видео. Вся информация о маршрутах, стоимости и необходимой экипировке будет там. В общем, я сижу на камне, вернулась за камерой, всех снимаю, сама пока не спускаюсь. Ощущаю себя каким-то, супер режиссером, оператором, который всех только снимает, бегает. Рюкзак свой оставила, ползла наверх за камерой. Зацените кривизну склона, причем он еще и с сыпухами, с сыпучими камнями. Со стороны это прям вообще жестко выглядит. Когда сам идешь, ничего, но когда со стороны смотришь, кажется, ну все, кранты всем. Отлично, когда тебя снимают. Тебе не надо бегать за камерой. Ну что, страшно? Страшно? Конечно, страшно. Нет, знаете, как за вас страшно? Давай, доставай шоколад. Что главное в танке? Не бздеть. Правильно, пошли. В танке главное не бздеть. Наконец-то за последние 10 дней мы увидели деревья. Сейчас мы их сожгем. Сейчас мы их сожгем, да. Похоже, что мой ногу тоже чемоданчик собирает. Внизу просто жестоко. А первая партия спустилась, отдыхает, там уже фоткаются. Молодцы. Блин, кустарники. Что-то кроме мха или шайника начинает появляться. Теплеет. Отсюда выглядит вообще просто. Просто шикарно. В ближайшие 2 дня я понимаю, что будет вот такая жопка вдоль реки. А плюс еще прибавится мордохлыст, и мы должны будем дойти до Ламы. И там нас заберут уже. Вот так и идем по скользким камням, по валунам, в надежде, что скоро обед. Ну, хотя бы без мордохлыста и без дождя. Продолжаем идти по прекрасной, удобной, утоптанной тропе. Главное, нет комаров, мошки, мордохлыста и дождя. В пути почти 6 часов, прошли самые сложные участки, уже спускаемся вниз по руслу реки, по долине. И у нас наконец-то обед. Обед! У нас обеды и стоянки в самых красивых местах. У нас опять сало на обед, я сижу грущу. А у нас новые старые обутки, бахилы ОЗК. Первый брод в бахилах за много-много дней. Ура! Как хорошо, когда ты прошелся первым и просто снимаешь. Алексей! Без бахил, Без бахил! по сухому. Короче, походы броды интересные. Да. Небольшой мордохлыст. Так и живем. Очередной веселенький бродик. Вот так выглядит человек, который не хочет надевать бахилы ОЗК. Ищет, где бы так перепрыгнуть? А перепрыгнуть-то негде. Каждый пытается изобрести альтернативный маршрут
Брода. Тут просто тропа. Мы идем по тропе, я думаю, что так легко стало. Все, камни сменились с такими вот кустарниками. Тоже заросли прям. Вышли в тайгу. Классно. Куча дров. Это лагерь. Поздравляю с прибытием в Нижний мир. Это лагерь наш? Ура! Первый ярус, там второй ярус. Здесь костровище. Костровище здесь. Да? Уху, мы дошли. Как же зашибись поставить быстро лагерь и уже идти тусоваться. У нас наконец-то костер. А мне еще выпал сегодняшний ужин. Сегодня я должна готовить. 12-й день. 12 дней я это таскала в своем рюкзаке. Мы ведем свой репортаж ужина. Почетная миссия. Да. Наконец-то у меня полегчает рюкзак. Люди в ожидании ужина. Наконец-то Женя нам сварила гречку. Ну, скажите об этом, что вы думаете? Я думаю, должно быть вкусно. Да. Виды великолепные. Мы обожаем гречку от Я Евгения. давно так гречки не радовалась. Это лучшая каша. Эх, я еще грибов принес. Надо их на второе. Можно отдельную грибную похлебку сделать. Как же просто зашибись с костром. Я прям поняла, что я люблю лес. Я думала, что как бы лес, таежку я не очень я люблю. Но после вот этих камней, после этой безлюдины, просто зелень, дрова, неограниченный чай. Это вообще просто кайф. Можно погреться, обсушиться. Я не представляю, как мы столько дней вообще жили без костров. Там на ГАЗ-66 надо ездить, да? Ну, джипы хорошие. Ну, Урале там, Урал какой-нибудь, приходил там. Ну что, время доходит 2 часа ночи. Я ложусь спать. Завтра подъем опять ранний. В 7 утра встают дежурные, которые готовят завтрак. В 8 часов у нас уже завтрак и выход, и тяжелый переход. Так что все. С вами была Евгения Непоходница. Всем спокойной ночи. Доброе утро. — 14 градусов всего, но чувствуется, что там на улице холодно и влажность здесь в лесу. Там наверху, где камни, было довольно сухо, а сейчас уже 68%, плюс вчера по трекеру ночью пришел прогноз. Ближайшие 2 дня дожди, сегодня и завтра. Ну, не будем о грустном с утра. Иду на завтрак. Так противно, короче, влажность после каменной этой сухости, когда у нас там была влажность 15-20%, сейчас 70% влажность, прям идешь как будто бы, блин, в каком-то облаке. Так непривычно. Это 13-й день похода по плато Путарана. Вчера спустились вниз с этой каменной планеты, вон оттуда сверху. Оставшиеся 3 дня пойдем по низу, вдоль русла реки. Завтрак традиционный у нас, какие-то хлопья, какой-то каши, какого-то злака. Да, овсянка, масло сливочное, весь поход сливочное масло. Хлебцы разных видов, сыра, нормальное количество. Ну и всякие джемики, сгущеночки и все такое. И чай. Воздух можно прям пить, такой он влажный. Полоса препятствий. Я теперь в кроссовках вообще не могу после ботинок ходить. Мне кажется, что они не то, что не фиксируют ногу, а просто как вот в тапочках домашних. Вот такие у нас лиственничные украшения.
У меня палатка стояла прям на шикше. Тут, короче, куча ягоды. Вот, прям бери и ешь. Все в ней сплошь ковром. И вот здесь еще кое-где даже голубика или черника встречается. Ну, ее очень мало, она еще зеленая, но она есть. Как твой опыт там? Ну вот я именно его бы показала тебе. Основной лайфхак. Костя нам дал дегтярное мыло и сказал, если им намазаться, то не будет кусать мошка. И вот и все такие... Костя всех развел. Да, и все такие намазались. На самом деле, да, так оно и есть. Специально варят деготь и мажут прям просто дегтем. Там с кремом вот детки надо. Или там, сейчас мошка перестанет кусать, кто-нибудь налетит вообще. Кто-нибудь другой приманится. Дятел какой-нибудь. Доходит 11 часов, мы стартанули, идти примерно 16 километров сегодня. Вот по таким тропам, также по каменистым осыпям, обходя реку. По прогнозу у нас 2 дня дождей, но пока дождь не пошел, и мы скорее стартуем, чтобы хотя бы не под дождем, не так было печально. Очень-очень влажно, 70% примерно влажность. Прям идешь, вся одежда такая, мокрая. Не могу не снять такие цвета. Просто капец. Просто нереально. Еще этот туман, как всегда, добавляет мистики. Тропа, блин, просто трэшовая по сравнению с камнями. Мне по камням идти гораздо легче. Здесь вообще какая-то наголомка. Постоянно вот такие вот какие-то засады, ямы, ухабы. Мягкая вот эта вот подложка, она вся под ногами проминается. Короче, жестоко. Ну, зато у меня вчера рюкзак полегчал на вес ужина. Это последняя групповая еда, которую я несла. Теперь он весит порядка 13 килограмм. 13,5, может быть. Еще бахила. Ну, где-то 14 килограмм. В общем, рюкзак очень легкий. И плюс я к нему адаптировалась. Вообще его уже не ощущаю. Хотя дома, когда собиралась, думала, 15 килограмм рюкзак, как я еще 10 килограмм еды потащу. Но оказалось, все не так страшно. Просто шикардосные рога нашли. Прям с куском, со сводом черепа. Не все еще рога кончились на плато, еще в лесу встречаются. Будем знать. В общем, по лесу идти полная жопа, как я поняла, для меня лично. Потому что по горам, где-то по камням гораздо легче. В лесу тут каждый шаг просто может закончиться падением, можно запнуться или провалиться куда-то. Ужасно. И это еще с тропой. Просто куча голубики, черники, шикши всякой. Мы что-то несемся, так даже как-то поесть-то некогда. Я помню, как я на поднебесных зубьях наткнулась на чернику, и сколько я там времени провела в итоге. Классные тропы, нечего сказать. Такие удобные. Из-за влажности камни скользкие, и как бы каждый шаг идешь с оглядкой, чтобы не полететь. Ну, можно еще куда-то вот сюда между камней провалиться, тоже будет приятно. В общем, мы нашли голубику и сразу же сделали здесь привал. И все кинулись обедать. Блин, хоть какой-то вкус, кроме этой пресной воды. Вот так идем уже весь день, полдня уже идем, будем идти весь день. С прижимой над рекой обходим, поднимаемся то в гору по лесу, то вниз. Идем по тропе вот примерно по такой, по зарослям. Ну, нормально. Угол больше 45 градусов. Еще и очень скользко. Просто возле тропы огромное количество кислицы, целые гроздья, спелой, крупной. Невозможно не тормознуть. Витамин С. Угу. Наконец-то обед, да? У меня обед. У меня обед. Полудник. Радость прямо в этом хмуром, скучном дне.
Какая радость, это вот то, что под ногами. Это очень красивые всякие иголки, мох, красные листики. Август на Путарана, конечно, классно, очень красиво. Постоянно идем, постоянно меняются картины. То вот такой лес лиственничный, то камни, то по руслу реки прямо идем, то по прижимам. Постоянно все меняется. Грибов очень много встречаем, но уже не собираем в этот раз их. То ли у меня метаболизм ускорился, то ли что. Я почему-то все время хочу есть. До этого все дни все было нормально. Но вот сегодня я иду и жду, не могу дождаться обеда. По случаю прохождения больше половины сегодняшней дистанции у нас есть бонус. Костя нам разрешил съесть один шоколад. 15, 16. На старт. Внимание. Внимание. И свет Марш выключи. по одной кучке. Не развалите кучки. Сейчас возьму. Ой. Шоколад, ищите как. И вот так и идем постоянно по камням, по лесам, по камням, по мордохлысту. Был дождь сейчас на привале, мы все промокли. Ну, сейчас нормально, идем потихоньку. Я должен вам кое в чем признаться. Я дальше не пойду. Мы вот уже прошли 4 ходки, а до первого лагеря, который в низине, осталось 1,5 километра. Есть как бы два варианта. Пообедать прямо здесь сейчас, потому что парад. Потому что парад. Вот. Либо дойти 1,5 километра, где нормально костровище, куча сухих листьев. Да. Полторашка это мало. Вот начался раскол в группе. Давайте привал тогда делаем и 1,5 километра до... Все, добро. Мы на том прекрасном месте решили не останавливаться на обед, а добить прямо до лагеря 1,5 километра. Вот. И поливает сверху дождь, я что вся промокла, вся голодная, прям чувствую, что так энергия так тик, короче, падает, что прям сейчас усну на ходу уже. Ну, думаю, скоро уже дойдем. После первых 2 дней дождя я уже в этот раз убрала все там в двойные целлофановые пакеты, и у меня не должны промокнуть вещи, я надеюсь, они там сухие в рюкзаке лежат. Я просто приду, быстренько переоденусь, и все будет тип-топ. 4:30, и мы как-то абсолютно неожиданно пришли на место сегодняшнего лагеря, все мокрые, и вот я сразу себе пристрельнула место под палатку. Это вода уже на чай, да, у нас? И долгожданный обед. Время, наверное, 5:30 уже. Ну да, где-то так. Пофиг. Главное, что мы уже встали. Главное, что мы уже встали на стояночку, да. Потом будет еще Время лучше. 5:14. А мы такие молодцы. Да, молодцы. Еще второй заяц за сегодня. Маленький, да? Может, он бешеный? Людей не боитесь? Вроде так героически все должно было быть. У нас опять чечевичный суп с сыром и с мяском. Чему я рада? Лично я рада. Вкусняшка. Где моя ложечка, хочу спросить у публики. Где моя ложечка? Хороший поход идет. Там мы смелые решили еще грибов на ночь поесть. Сколько там мисок? 5 человек? Самые смелые, самые голодные. Там еще Алексей держит 2. А, да, 7 человек, да, самые смелые. Но я не решилась на такое. Лучше я поголодаю. Хлопцы, возьмите, пожалуйста. Тут музыка пошла у нас. Да. Это перед грибами зарядочка. Угу. Настройка. А ты сняла разбитую гитару? Нет, но буду. Надо Больше снять. ни на что не годно. Только снимать. Слушай, какие-то сомнения идут по поводу грибов. Чё, как суп-то? Ой, вот опять я подумал, что Да? А чё так медленно уходит? А когда так и так? Экологически чистые, но есть по-таранские маслята. Сразу 2. Или один, или одна гиля, или сразу Это двумя. И у девочек сейчас такой гель. 11 градусов, время 12:30, ложусь спать. Все вообще такое сырое, промозглое, такое капец. Надеюсь, сейчас часть вещей прям в спальнике просушу на себе. В основном все высушила у костра. Завтра тяжелый переход, 20 с лишним километров до озера Лама.
примерно по такой же дороге, как сегодня. Поэтому надо отдыхать, надо спать. Всем спокойной ночи.